У меня уникальный случай по использованию химохима. Благодаря химохим спас меня от смерти. Я в августе 2021 года, живя в Америке, заболела коронавирусом. У меня не было медицинской страховки, ну и априори я не верю в медицине Америки, поэтому обратиться куда-то в службу медицинскую я не имела возможности. У меня высокая температура 42, держалась 12 дней, произошло обезвоживание организма из-за парацетамола. Диарея страшенная, и кашель был пеной белой. То есть потом, когда я уже вышла на врачей русских, сказали, что это 80-90% было поражение легких. И я понимала, что меня спасет только чудо, а какое я не знала. Я начала молиться. Я просто стояла ночами, но я чувствовала, что я умираю. 12 дней 42 температура. И выше. Градусник американский зашкаливал. И меня спасло то, что я была в чате в Новосибирском, я в 2016 году туда летала, и была в чате. И в один прекрасный, на третий день моих молитв, то есть 2 ночи я стояла, молилась и просила Господа совершить чудо, чтобы я выздоровела, потому что я понимала, что действительно только чудо может меня спасти. И на третий день чуть-чуть задремала, но уже организм просто увидал, сил не было вообще. Сын просто кровать мою потащил к ванной, чтобы я ползком могла хоть куда-то ползти. И вот мне в 7 утра звонит женщина совершенно незнакомая. Я ее никогда не знала. Потом она оказалась полковник полиции из Екатеринбурга, Ольга. И она мне звонит и кричит: тебе срочно нужен химохим. А я с просонья, у меня еще опять температура, то есть меня трясет, то меня в жар бросает. Я говорю: теперь можно спокойно? Она вот эмоционально начинает мне: химохим, тебя спасет только химохим. А я не понимаю, что это за химохим, откуда его взять. И я сказала: хорошо, вот я на доверие, потому что я знала, что я просила чудо, вот Бог мне дал это чудо. Я тут же дала ей все данные, она меня зарегистрировала. Вот чем еще уникален наш бизнес? Тем, что вы можете зарегистрироваться где угодно и работать также в любой стране мира. Она меня тут же зарегистрировала, мой сын пришел в час ночи, я его кое-как еще уговорила, он говорит: да тобой пользуются, это секта, решили тебя использовать, но я-то знаю, что я просила, мне то и дали. Это чудо. И мы через 2 дня уже в Америке получили химохим, то есть мы заказали в воскресенье в час ночи, во вторник в 6 вечера я уже это чудо химохим держала в руках. Я его выпила, и почему-то, ну а мне уже она скинула информацию, подключила мне доктора, которая помогла мне дыхательную гимнастику дала, то есть приостановить хотя бы действие, пока я жду химохим. Вот, и я выпиваю, и я думала, прочитав, как он действует, я подумала, что сейчас пойдет на желудочно-кишечный тракт работать. А он, вы не поверите, он поднялся у меня вверх. У меня стала мутная голова. Вот насколько он, я вот его называю умный препарат. Он знает, как правильно зайти в организм и с чего начать работать. Он поднялся вверх. Я думаю, надо же как, голова мутная, ну вроде мне лучше, как-то мне, ну, меня не тошнит, как-то мне хорошо. Через 40 минут я измерила температуру, она 39. Одно саше. После второго саше у меня упала вообще температура, меня вырубила на 14 часов, я проспала 14 часов. Я не кашляла эти 14 часов, понимаете? Это со второго саше. Через 5 дней я улетела в Россию, я сдала на коронавирус тест, он был отрицательный. Я летела 11 часов в самолете, я не кашляла. Вот мой результат. Я пила 5 саше в день. То есть у меня был рацион, бульон, химохим и специализированная вода, которая помогала мне восстанавливать водный баланс.